еще не знаю. Самое лучшее, что не нужно брать с собой ботинки. Кататься на роликах непросто. Все, я больше не хочу. Хуже всего в роликах, что нельзя пойти домой в ботинках. Эдди потерялся. Где же он может быть? Наверное, в кустах. Тедди, ты здесь? Ну, где же ты прячешься? Где ты можешь быть, Тедди? Мама, я потерял Тедди. Он исчез. Ты искал его в доме? Да, везде. Поищи там, где Тедди не должно быть. Правильно! Он спрятался под папиным креслом. Для смеха. Тедди там нет. О, может быть, он здесь? И тут его нет. Может, он есть хочет? Что тебе тут нужно, Тро-Тро? Я же Тедди ищу. Ну, откуда он здесь? Закрой дверцу. Ну, где же он? Тедди пропал! Навсегда.
Не волнуйся, Тро-Тро, где-то он должен быть. Пей молоко, и все пройдет. Какой сегодня день, мам? Суббота, Тро-Тро. А что? Я нашел его! Да, ура! Да! Я нашел его! Я нашел Дэдди! Молодец, Тро-Тро! И где же он прятался? Он был в вашей кровати! Я вспомнил, что по субботам Тедди любит полежать с мамой и папой. Ну да, конечно. Мой малыш Тедди, ты нашелся. У нас будет пикник. Помоги мне, Лили. Пойдем, Тро-Тро. Лучше постелить там, под деревом. Я нашел шоколадку. А я хлеб. Хлеб с шоколадом очень вкусно. Нет, он тает. Ничего, шоколад всегда тает в жару. Очень вкусно, даже растаявший. Только очень липко. Вот, возьми. Помой руки, Тро-Тро. Что-то я не наелся. А ты, Лили? У меня есть пирожки. Ой, вкуснота. Ой, пчела! Не двигайся, Лили. Не бойся. Пчелы любят пирожки больше, чем девочек. Спасибо, Тро-Тро, ты меня спас. Я хочу пить. У меня всего одна чашка. Зато соломинки-то две. Пикник на траве, это так весело. Пошел, все пропало. Мы сейчас промокнем. Скорее прячься под скатерть, Лили. Хотите пирожков? Спасибо, мама. Чай дома тоже весело. Мамин телефон звонит. Мама не дает мне играть с новым телефоном. На, Тро-Тро, это тебе. Меня? Спасибо. Только аккуратно, Тро-Тро. Это не игрушка. Ладно, мама. Алло, Тро-Тро? Это Лили, ты меня слышишь? Алло, да, Лили, я тебя слышу. А ты где? Угадай. Я в саду.
под большой яблоней. А я знаю, ты в моем саду. И ты звонишь по телефону твоей мамы. Подожди-ка. Тру-тру, не потеряй мой телефон. Ладно, мама, я только найду Лили. Теперь и я под большой яблоней. Алло, Лили, ты меня слышишь? Да, Тру-тру, я слышу. Я знаю, где ты. Лили прячется за яблоней. Лили! Лили! Я сдаюсь, где же ты? Угадай! Приятный запах! Я все понял, ты в кухне. Вовсе нет, я собираю цветы. Цветы? Теперь я знаю, где ты. Ну нет, так нечестно, Лили. Хватит бегать. Тру-тру, ты меня слышишь? Нет, не слышу. Ну давай, Тру-тру, вставай. Посмотри в песочнице, там тебя ждет сюрприз. Сюрприз? В песочнице? Да, Тру-тру, один цветок тебе, а другой Тедди. Тедди? Где же Тедди? Я его потерял. Нет, не бойся, посмотри у яблони. А, да, точно, я же его там оставил. Да, дурачок. Да, но как же Лили узнала, где Тедди? Потому что тут. И Тедди тоже. Ты меня поймала. Алло. Тру-тру? Да, мама, это я. Ты уже поиграл с телефоном? Да, мама, я только попрощаюсь с Лили. Алло, Лили, это Тру-тру. Привет. Пока, до встречи. Пока. Ура, снег идет. Я построю снеговика. Это просто. Нужно все время катить снежок, и он станет большим комом. Голову сделать еще проще. Катим другой снежок. Ну вот и все, снеговик. Ой, ему же нужны глаза. Вот так. А еще рот. И, конечно, нос. Смотрите, какой большой нос. Так удобнее дышать. Настоящий снеговик. Я замерз. Я пошел домой. Ой, ты ведь тоже мерзнешь. Ой, тяжело. Придумал. Сейчас вернусь. Здесь тебе будет тепло. Ну-ка, подожди, что это за лужа? Он тает. Тру-тру, зачем ты привез снеговика? Он здесь растает, в доме слишком жарко. Там же холодно, папа, я хотела его согреть. Тру-тру, чтобы снеговик не растаял, оставь его за дверью. У меня для тебя сюрприз.
я. Вот, надень, а то простудишься. Пока, мистер Снеговик. Ему будет тепло спать. И принц поцеловал принцессу. Вот и сказки конец, Трутро. Теперь тебе пора спать. Посиди со мной чуть-чуть, папа, пожалуйста. Что случилось, Трутро? Тебе не нравится в кроватке? Нет, мне не нравится быть одному. Ты не один. Тедди же спит с тобой. Но мне страшно. И Тедди не поможет. У мамы горячие ноги, а папа вечно храпит. Но все равно здесь лучше. О нет, Тро-Тро пришел. И он занял всю кровать. О нет, он опять здесь. Так мы не выспимся. Тро-Тро уже большой и должен спать в своей кроватке. Папа, мама, где вы? Как же мы хорошо выспались. Ну-ка, уходите отсюда. И они жили долго и счастливо. Это конец сказки, Трутро. Тебе пора засыпать. Так чего же ты ждешь? Ты что, опять хочешь в мою кроватку? Добрых снов, Тро-Тро. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Нет, он мне самому нужен. Ну, тогда желтый. Да нет, он мне тоже нужен. А, ну, тогда тот, которым ты не пользуешься. Нет, это мои мелки. Они мне все нужны. Поиграй во что-нибудь еще, Лили. Нет, Лили! Не трогай грузовик, сломаешь. Он же очень хрупкий. Ну ведь это же моя любимая книжка. Я сам ее читаю.
Нет! Отдай трубу! Лили! Верни мой самолет! На, и мячик тоже возьми. Молодец, молодец! Уронил все игрушки. Это мои игрушки. Тогда я буду играть в свои игрушки. Лили, дай мне покататься. Ну нет, мне и так весело. Ну, Лили, один разочек. Нет, ролики мои. Я отдам тебе все мелки. Нет, я уже не хочу рисовать. Вот, возьми это. Нет, ролики намного лучше. Придумал, я дам тебе грузовик и трубу вместо гудка. Ладно. Дорогу грузовику! Ух ты! Делиться гораздо интересней. Тро-тро, обедать. Я еще играю, мам. Скорее, а то остынет. Вот, Тро-тро. Ну нет, я не люблю рыбу. Не хочу я ее есть. Я знаю, я ее спрячу. Ха-ой, куда бы ее деть? Вот точно, под тарелку. Нет, так видно. Не получится. Вот так. Ха-ха. И так тоже. Ты доел, Тро-тро? Кажется, придумал. Мама, я все. Вот хороший мальчик. Сейчас принесу сладкое. Надевай салфетку. Ой, что же мне теперь делать? Вот, Тро-тро, это тебе. Я поел, мама. Я на улице. Лили, Зоя, привет. Красивый шарик, Лили. Давайте побегаем с ним. Ой, мой шарик. Ой, он улетел. Мой шарик улетел, улетел. Не плачь, Лили. Вот, возьми мой платок. Ой! Молодец, Тро-тро! Вот это фокус! Здорово! Фокусник Тро-тро благодарит вас. Thank you.
Знаешь, Тедди, сегодня мы будем готовить. Я сварю суп для Тедди, Тро-Тро, папы и мамы. А для этого мне нужны овощи. Чтобы суп был вкусным, нужна картошка. Камушки совсем как вкусная картошка. Картошка объедения. Еще нужно немножко лука. О, придумал. Надо добавить чуть-чуть сыра. Перемешиваем. О, не хватает соли. Остановка называется суп. Спасибо, грузовичок. Чего-то тут не хватает. Воды. Будь осторожен, Тро-Тро, как бы не пролить. Перемешиваю. Вот и все, готово. Ну вот, пора звать папу, маму и Тедди попробовать мой суп. Папа, мама, попробуйте. На, папа, суп очень вкусный. Пальчики оближешь, Тро-Тро. Мама, теперь твоя очередь. Ой, о нет, мой суп. Ой, как жалко. Что ты наделала, мама? За это я приготовлю твой любимый суп на обед. Хорошо, что осталось немного супа для Тедди. Сегодня я музыкант. Ну-ка, послушайте-ка. Я буду играть на аккордеоне. До, ми, соль. Да, ура! Это просто. Сжимаем, тянем. Сжимаем, тянем. Ля-ля. Играть музыку весело. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Не уходите. Это еще не все. Та-ра-та-та! Труба – это здорово! Нужно дуть со всей силы. Еще сильнее. Спасибо, спасибо. Я устал играть, но мне хочется поиграть еще. Что же мне делать? Конечно! Отличная мысль! Спасибо! Ха, так будет даже громче! Ха-ха-ха. О, прекрасная кастрюля!
кастрюля. Из нее выйдет барабан. Бум-бара-бум. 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 Бум-бум-бум. Эй, Тро-Тро. Я хорошо играю, а мама? Ты права, чего-то же не хватает. Ложки вместо палочек. Бум-бум. Бум-бум-бум. Бум-бум. Бум-бада-бум. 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 Молодец, Тро-Тро. Ты настоящий барабанщик. Тро-Тро играет громче всех. Завтрак готов, Тро-Тро. Пора вставать, Тро-Тро. В кроватке так хорошо. Сегодня я не встану. Завтрак готов, Тро-Тро. Играть можно и в кровати. Ух ты! Например, в путешественника. Я в таинственной пещере. Тро-Тро, твой завтрак остынет. О! О, это купол. Я в цирке. А выступать будет Тедди. Какой опасный трюк! Двойное сальто! Эй, браво, Тедди! Давай еще раз. Ва, молодец, Тедди! Да! Сколько мне ждать, Тро-Тро? Я на плоту. Плыву по большой реке. Тро-Тро, я иду поднимать тебя. Все в воду, я плыву вперед. Тро-Тро. Тро-Тро, такой лентяй. Играть в кровати весело, а на улице еще веселее. Вот. У меня новый портфель. Раз, два, три, четыре, пять. Или, Зои, смотрите, у меня новый портфель, как у взрослых. Ух ты, какой красивый. Хочешь поиграть с нами? У нас соревнования по прыжкам. У Лили 8 очков,
А у меня 6. Ты проиграл, Тро-Тро. Это все из-за портфеля. Пойдемте играть в песочницу. Это будет холмик? А это замок. Ой. Тро-Тро, передай звездочку, мы украсим замок. Тро-Тро, я не нарочно. Это все из-за твоего портфеля. Ничего страшного, пойдемте на горку. Тро-Тро, ты ползешь как улитка. Это все из-за портфеля. У него на спине домик. А теперь ты черепашка. Эй, помогите мне встать. Это все из-за портфеля. Да, Тро-Тро, ты бы снял его. Нет, я не хочу его снимать. Зои, можно сесть рядом с тобой? О, нет, Тро-Тро, с портфелем ты не поместишься. Поиграем в салки. Ты водишь? Мы здесь, Тро-Тро, мы здесь, Тро-Тро. Не поймаешь. Мой портфель хороший, но с ним не поиграешь. Берегитесь, сейчас я вас поймаю. Тро-Тро, просыпайся. Ой. Пора умываться. Ой. Я не люблю мыться. Сначала всегда холодно. О, ледяная. Вот, теперь уже веселей. Сначала руки. Хорошо. Теперь моем лицо. Расчесываемся. Ну а теперь зубы. Нужно чистить вверх, вниз. Люблю пасту со вкусом малины. Какие белые. Тро-Тро красавец. Какой ты красивый, Тро-Тро. Тро-Тро, ты уже доел? Да. Ай-яй-яй, Тро-Тро, ты весь грязный. Ну-ка, беги мыться. Но я же уже мылся. Боюсь, придется повторить. Все сначала. Не люблю мыться.
Сначала всегда холодно. Правда, потом уже веселей. Сначала руки, как всегда. Теперь моем лицо. О, ледяная. Расчесываемся. Ну, а теперь зубы. Люблю пасту со вкусом малины. Опять красавец. Сегодня я буду одеваться сам. Ой, а где моя одежда? Мама ничего не положила. Ничего. Я сам выберу. В шкафу есть все, что нужно. Было бы весело надеть много всего. Я начну с трусиков и штанов. Фуфайка. А еще свитер. Теперь носочки. Еще ботиночки. Не эти, их трудно надевать. Не эти, от них ноги болят. Вот, сапоги, они легко надеваются. Ха, надели сами собой. Для прогулки нужно пальто. Хе-хе-хе. А что у нас там? Шапка и варежки. Вот где они лежат. Тедди тоже нужно одеть. Все, Тедди, готово. Ой, как же мне жарко. О, полезай в бассейн, Тро-Тро. Ну, конечно же! Сейчас ведь лето! Мама и приготовила для меня плавки. Ха! Летом одеваться просто! Я иду ловить крабов. Крабов надо искать на камнях и в лужицах. Вот в таких. Вот. Ха, ой. Ну-ка, малыш краб, полезай в ведерко. Ракушка. А это другая. Морс
такой еж? Осторожнее, он колючий. Ой, ракушка с ножками. А это что? Мидия? Ха, ведерко. Морская звезда, ух ты! Ну-ка, ведерко. О, золотая рыбка! Сейчас поймаю. Поймал. Это водоросли. Чтобы было как дома. Я покажу свои находки маме. Ой, как тяжело. Ведерко слишком полное. Придумал. Вот и все. Теперь у вас большой дом. Ух, как жарко. Нужно попить воды. Ой, вода кусается. Откуда там это? Это же не вода, это краб тебя укусил. Ура, снег идет. Я построю снеговика. Это просто. Нужно все время катить снежок, и он станет большим комом. Голову сделать еще проще. Катим другой снежок. Ну вот и все, снеговик. Ой, ему же нужны глаза. Вот так. А еще рот. И, конечно, нос. Смотрите, какой большой нос. Так удобнее дышать. Настоящий снеговик. Я замерз. Я пошел домой. Ой, ты ведь тоже мерзнешь. Ой, тяжело. Придумал. Сейчас вернусь. Здесь тебе будет тепло. Ну-ка, подожди, что это за лужа? О! Он тает. Тро-тро, зачем ты привез снеговика? Он здесь растает, в доме слишком жарко. Там же холодно, папа, я хотела его согреть. Тро-тро, чтобы снеговик не растаял, оставь его за дверью. У меня для тебя сюрприз. Вот и я. Вот, надень, а то простудишься. Пока, мистер Снеговик.
Ему будет тепло спать. Тебя, Тро-Тро. Ну давай, Тро-Тро. Бабушка давно просит твою фотографию. Ну ладно. И смотри, не крутись. Не шевелись, Тро-Тро. О, нет, Тро-Тро, посиди. Давай-ка еще разок. Ты можешь не двигаться, Тро-Тро? И вот так. Назад и вперед. О, наконец-то. Ну-ка, улыбнись. Не смешно, Тро-Тро. Я больше не буду. Так, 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 прекрасно. Какой ты красивый, мой Тро-Тро. Стой! Опять ты все испортил. Мама, у меня идея. Этот колпак мне подарила бабушка, и я в нем сфотографируюсь. Она обрадуется. Ладно, не двигайся. Добрый вечер. Папа! Посмотрим фотографии, Тро-Тро. Какой я смешной. Никуда не годится. Придется все сначала. Тебя нигде не видно целиком. Для бабушки они не подходят. Подожди, я придумал. Вот и все. Немножечко скотча. Смотри, видишь, я целый. Это хорошая идея, Тро-Тро. Спасибо, это будет пазл, Тро-Тро. Сегодня я наряжусь тигром. Ой, я рычу как тигр. Я прыгаю как тигр. Я страшный как тигр. А мне не хватает чего-то, чтобы быть тигром. Вот же. Вот теперь я тигр. Я рычу. Я прыгаю. Я всех пугаю. Не бойся, Тедди, тебя я не трону. Я голоден, голоден, как тигр. Не бойся, Тедди, я тебя не съем. Тигры ведь не едят мишек. Я умею охотиться в джунглях.
Я умею красться бесшумно. Не шуми. Меня не должны видеть. Вкусно пахнет. Спасайся, мама, а то я тебя сейчас съем. О, спасите, тигр, тигр. Блины, обожаю. Но кто съел мои блины? Ничего нет. Это не я. Тигры же только мясо едят. Мама, а тигры целуются?